Здравствуйте, я узнала такие штуки, как арулягурами, аругами, руками. Сегодня будем делать арулягурами своими руками. Самолетик он будет делать из бумаги. Короче, для этого нам понадобится лист бумаги и еще не кривые руки. А что-то, как камеру поставить? Я ничего не продумал, это первый дубль, не знаю, что делать, как там делать. Вам так видно? Не знаю. Короче, вот так вот лист бумаги нужен, да. И сгинаем это вот так, это, вот это, короче, вот это, да. Вот так. А второй также вот сгинаем угол, да. Второй угол. Только так, чтобы у вас получилось ровно, вообще просто шикарно. Как-то так, да. Потом мы это берем и вот так вот сгинаем, чтобы у нас получилось как-то так, да. Потом берем, делаем эти уголки, еще раз так же сгинаем. Сейчас я ровно. Вот так вот, да. Потом эту инновацию, новую схему берем и закрепляем вот этой вот штукой, вот так вот, да. Потом берем это вот так вот загинаем, вот. Да. Почти доделали, так, теперь нужно это вот согнуть вот так. Это будет наше крылышко. И второе также сделать. Вот у нас должно получиться как-то вот так. Его можно раскрашивать, его можно кидать, не знаю. Вот как он летит, покажу вам, да. Это не реклама Мстителей. Но смотрите.